Если там много конфет есть, тогда у них может быть дырки, и надо пойти к врачу, чтобы запломбировать их. У него же такой щепчик, который он может э, э, сорвать вот так в зуб. И еще у него есть такая лопа, которая смотрит зубки. У него есть такая щиточка и такие пломбочки, чтобы ставить их в зубы. Паста в него есть. вкусная, И, и водичку, которую не можно глотать. У меня зубы лечат. Я до сих пор хожу.